Дочь моя, настало время учиться охотиться на дичь. Первый урок самый важный. Внезапность. Ты должна быть быстрой, как пантера. Иначе тебе не выжить в этом мире, котенок. Хе. Мама, ты делаешь мне больно. От этого еще никто не умирал. Поэтому не ной тут мне. Внезапность. Когда я была юным котенком, я вообще знаешь, где была? Где ты была, мама? Я ела таких маленьких и миленьких котят. Мама, ты меня пугаешь. Брррр. Бегом спать, засранка.